Аллилуйя! Слава нашему Господу! Аллилуйя! Мир вам, братья! Мир, мир, мир! Аллилуйя! Иисус Христос тоже пришел, сказал мир вам, друзья! Аллилуйя, думаю, слава Богу! Потому что только Господь дает мир. Никто не может дать тебе мир в сердце кроме Господа, рады видеть сегодня, рады видеть также гостей из Херсинки, слава Богу, с нашей центральной церкви, аллилуйя. Мы рады вас видеть, братья и сестры, слава Богу, что мы сегодня с вами можем прославить нашего Господа, поклоняться нашему Господу, аллилуйя, слушать слово проповедующего. Мы верим, мы верим, что сегодня услышим слово от Господа, что Господь будет говорить через уста проповедующего. Слава нашему Иисусу Христу. Аллилуйя. Жив Господь, и мы живы. Благодаря Ему, слава Богу. А перед первой молитвой я хотел бы зачитать Слово Божие. Давайте откроемся с вами э -э, римлянам. Давайте. Все в Библии, слава Богу. Кого Библия, кого телефон, и мы сейчас уже все движемся вперед. Площаты, Библия, все, все и везде есть. И везде Слово Божие. Это прекрасно, слава Богу. Давайте откроем к и откроем главу десятую. Хотел бы, чтобы мы открыли. Десятая глава, ну давайте из с 8 стиха и 13, по 13. И зачитаем Слово Божье. Но что говорит Писание? Близко к тебе Слово, в устах твоих и в сердце твоем. Говорится, близко к тебе слово, в устах твоих и в сердце твоем то есть слово веры, которое проповедуем. Ибо если устами твоими будешь проповедовать Иисуса Господом, в сердце твоем веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься, потому что в сердце веруют праведности, а устами Исповедуем о спасению. И Писанию говорит, всякий верующий в Его не постыдится. Здесь нет различия между Иудеем, Эллином, потому что один Господь у всех, богатый для всех призывающих Его. Ибо всякий, кто призовет, имя Господне, спасется. Аллилуйя, Слава нашему Богу! Вы знаете, было это послание написано римлянам. И здесь говорится то, что близко Слово к тебе. Близко то, что, что Господь Иисус Христос умер и воскрес. Он еще раз повторяет, что Господь Иисус, Он есть воскресший и мертвых И воскресил его кто? Господь. Аллилуйя. И кто верует? что Иисус Христос, Сын Божий, и воскресший из мертвых, тот, что спасется. Мы также пришли к нашему Господу Иисусу Христу, то, где, как приходили, знаем мы сами. Мы сами знаем, и это, оказывается, наше, наше свидетельство. Наше свидетельство. То, что как нас касался с вами Господь, кого где-то, может, в баре пьяном угаре касался, кого-то где-то дома касался, кого-то на коленях, кого-то плачущего, кого-то улыбающегося. Но Господь касался. Только мы знаем с вами, когда было прикосновение Господа к нам, Иисуса Христа. Только мы это понимаем. И когда мы свое сердце открыли, даже если не в церкви, а где-то где, -то, где -то дома, где-то, ну ты свое сердце перед кем? Перед Господом, перед Иисусом Христом. И говорит, Господь, Ты мой Бог. Иисус, благодаря тебе я имею жизнь. И жизнь вечную. И, конечно, благодарен. Слава нашему Богу. Давайте поднимемся на нашу. На нашу... На нашу и сейчас в первой молитве. Призовем имя Господне, Аллилуйя, будем призывать имя Божие, чтобы Господь...